Контрл В. слова словами, прямо сейчас вписываем у цей эфир лайку и... Мистера Сани. И это стартап-шоу Нейли И стартап не мы продолжим общаться про неинтереснейшее. И самое про... 5.30, а значит, говорим сейчас про Нейли Фартада И о том, какие проблемы у него были в жизни. И что не помешало действительно девушке стать популярной в любом случае. А еще, как захистить себя від папа-папарацци папа, па па па, -па. Можно, можно, можно. А также еще вот интересная викторина. Кстати, именно yes. сегодня, именно сейчас, буквально совсем скоро, я у Сани отберу все призы для вас, конечно же, если вы правильно ответите на вопрос. И все же таки мы музычный канал, мы можем указать про музыку, тому лайк, а ты, как спевачка, должна знать, кто то канале форта, а да, чего она делает и чем занимается. Знаю, не пропустила ни один ее концерт, и должна сказать, что эта девушка с леденящим взглядом, она действительно прошла не, нелегкий путь своей жизни. У э, девушки родители э, жили достаточно скромно. Отец был строителем, мама же работала горничной. Девочка работала и курьером, и секретаршей. И в любом случае не останавливалась ни перед чем, мечтала стать певицей. И вскоре э, у нее появился первый музыкальный коллектив, который называется дуэт Nell Stars. После чего, конечно же, ее имя узнал весь мир. Действительно, берите пример с Фортада и не обращайте внимания на травлы и фейлы на вашем жизненном пути. Рухайся до Вину. помиляйся, але не запоняйся. Разумызнес -за кафе «Три в одному» да стартап-шоу на М1. О, є, лайка, ти стикалася з такою проблемою, що нав'язливі журналісти або ж попараці постійно тебе клікають і фотують? Думаю, що ми з групою поки ще не настільки популярні для цього. Та ладно, не треба мені тут розказувати. Насправді тут вийшов гаджет, який тобі я буду дарувати на день народження, або що посину пораджу усім суперзіркам України для того, щоб вони вішали собі на футболку, або ж на сорочку. Спеціальний гаджет таки буде видавати резонансні хвилі та, взагалі, електронний сигнал, які повністю. Буде прибирати, а хотів сказати, папарація. Ні, прибирати їх робочі інструменти, а саме фотоспалахи і при цьому ще й фотоапарати. Тобто, буде все це засвідчуватися. Спеціальний код буде надсилатися, і ті самі цифрові гаджети, якими вони будуть вправно працювати, вони не будуть фотографувати. Знаєш, по секрету скажу тобі, що ні одна звізда нашого українського шоу-бізнесу не захоче приобретати собі подобне ще тому, що де, де ж ви папараці, ну зніміть. Мене, мене, і так. І так, так. Вот так, а мы, Сани, что мы делаем, Сани, сейчас? Ну, например, да? Ага, хорошо. Ми-ми-ми-ми. Вот что обнаружила. Оказывается, теперь, в момент, когда я заряжаю свое мобильное устройство, я не успеваю даже ногти красить. Американская компания PLX Device Inc. поместила уже на Kickstarter свой проект, который называется Legend Matter USB мультиметр со встроенным OLED-дисплеем. На самом деле я ничего не понимаю сейчас в этих вот деталях и словах, но разработан он для ускорения зарядки смартфона или планшета и позволяет его заряжать до 92% быстрее. И, друзья, за 4 всего лишь недели со дня размещения на Kickstarter.com он уже успел собрать больше более чем 170 тысяч долларов, превысив вообще запрашиваемую первоначальную сумму 10 тысяч долларов. Вы представьте, 17 раз! А вы знаете, что вы у нас можете заработать очень приятные и интересные вещи, которые будет приятно а, выставить у себя на поличці и всем а своим друзьям розповідати, это же от Лавики, та это же от М1. А! Ну, для этого вам вначале необходимо будет ответить правильный вопрос. Сейчас я его озвучу, люблю right. это делать с умным видом. А, как называется стартап, а, с помощью которого а, любой текст можно переделать и вообще перевоплотить видео. его в видеоролик. Итак, внимание, варианты ответов. iNews, видео App или Watch It. Саня, я надеюсь, что ты не подсказывал. Я надеюсь, не мегафокал, поэтому вы сейчас действительно насылаете на m1.tv. Кто будет первым, кто будет отвечать верно, получает чашку, красиво и, и за запас на завершении нашей программы, хочешь запитать у лайка, и что тебе больше сподобалось? Мы узнали, что такое follow-up yeah. и с, вообще, что думали по этому поводу, наши звезды, их предположения и ассоциации. Follow-up это когда э, твой муж уходит в другой женщине. <laughs> Или давай второй вариант. Ну, может быть, это какой-то вывод делать, что-то подбивать. Итоги. Come on, everybody, follow, -up. follow -up. Так і записали за ними. Так, до того ж, Ігор Кошелєв розповідав, чи може патріотичний сервіс бути популярним. Ми не збираємо українців по паспорту. Ми збираємо людей, які хочуть бути українцями, які гордо можуть сказати, що я українець. А завтра, рівно о 14.30, ми повертаємося до студії м 1 і Разом з лайкою будемо вас прославляти, прославляти, розповідати вам про найцікавіші гаджети і при цьому ще про інтенсивні прогресивні технології. Вдохновляйте вместе с нами в стартап шоу на М1.